что, готовы? Падайте и поехали. Степа, не балуйся. Ты читаешь «Маленького принца»? Привет, малыш. Привет. А ты кто? Крус. А тебя как зовут? Степа. Ты что, боишься меня? А вдруг ты меня укусишь? Ты команды знаешь? А то как же. Давай. Командуй. Сидеть. Лежать. Пожалуйста. Молодец. Ко мне. Хороший, Крус, хороший. А ты что здесь один делаешь? А папа с мамой где? Понимаешь, они... Их больше нет. Ты чей? А, ничей. Бродячий. Как бродячий? Бродячий? Тебя что, выгнали? Да. У них ребенок родился. Я стал не нужен. Я так люблю детей. Веришь? А я бы тебя не выгнал. Все так говорят. Быть другом трудно. А я бы смог. Мальчик. Да, да, ты. Мальчик, это твоя собака? Еще нет. Так, понятно, сейчас разберемся. Граждане, это чья собака? Никто не отвечает. Так. Тащи твою. Нет. Точно? Ну-ка, пришли сюда. Ну-ка, пришли. Стой, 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 вниз отсюда! Вниз, пошла вон отсюда! Походу, от них никто. А что ты уши развесил? Что ты развесил уши? Свою куколом. Ты захотел свою куколом? Крус! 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 Люди, граждане, потерялся инвалид. Инвалид потерялся. Бросили инвалида. Люди. Ой. Вот просто варвары. Это варварство. После этого делай людям добро. Крус! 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 Крус!
Маленьких обижаешь. Ну, пошутить что ли нельзя? Что за шутка, если от нее плачут? Да я думал, что она будет смеяться. Я виноват. А хочешь, я ее верну, этот жаль? Хочешь? Верни. Ладно, Степка, пока. Еще увидимся. Значит, они были не друзья.
Поехали домой. Поехали. А есть щепка. Можно подумать, что есть некрасивые модели. Я тоже еще маленькая. Что? Ты? Заруби себя на носу. Я не маленькая. Я само совершенство. Но так не бывает. Бывает. Ой, ты колючая, как еж. Ты глупый круглый нолик. Это бывает. И если сильно захотите, разозлиться. А вот захочу и буду розой. Розы без шипов не бывает. Но ты же не роза. Степашка, кругляшка, я роза. Ты понял? И главное не то, что ты есть, а кем ты сам себя считаешь. Считаешь сам себя раз-два. Ты считаешь на камушек, считаешь. Ну все, я пошла, считаешь. Что-то тут не так. Если я буду считать себя великим футболистом или королем, вот. Вот. Ты умный. Ты знаешь, нас умных оказывается так мало. А я умнее тебя. Хочешь со мной дружить? Или у тебя уже есть друг? У меня друг Ветерок. Где же он, Ветерок твой? Не знаю, летает где-то. Где ты?
остаться всегда рядом, как мы с тобой сейчас. Ну что, мы друзья уже с тобой? Может быть. Ну так что ты ждешь? Ну, давай восхищайся мной. Но я... Ой, слышишь, идет кто-то, ну-ка, постель, помоги мне, ну, помоги мне, ну, что ты ждешь? Поспись. Нет, тебе сюда нельзя, ну, уходи, уходи, это я самая прекрасная роза на свете, оберегать надо меня. Но друзья так не поступают. Друзья? Больно умный нашелся. Друзья для того, чтобы мне завидовать и утешать меня, когда плохо. А если мне будет скучно... Нет, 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 это я вру. Умным скучно не бывает. И ты согласен? Не знаю. Если ты немедленно не согласишься, я опять буду считать тебя ноликом, круглым и пустым. Значит, мы не друзья? Мы не друзья. Мы не друзья. А ты хитрый. Это хорошо. Мы, дети, должны быть похожими на взрослых. Зачем? Не перебивай. А для этого надо знать все их законы. Да брось ты, зачем все эти законы? Иди ко мне, иди. Слушай, ну ты правда такой или прикидываешься, чтобы их не нарушать? А разве не бывает дурацких законов? Ну да, вот. Законы придуманы не для того, чтобы их обсуждать, а чтобы все им подчинялись. Так устроен мир, понимаешь? Но. Никаких но. Так, все. Мне уже надоело быть Розой. Теперь я хочу быть Викторией. А теперь я буду считать за ноль без палочки. Я не ноль, а Степка. А мир твой бумажный плохо устраивали. Тоже мне. Маленький принц нашелся. Ты красивая, но пустая. И вообще, тебя просто нет. Напрасно я тебя нарисовала. Что? Катись куда подальше, Степашка, какашка. Ищи своего ветра в поле, пока под колеса не попадешь. Бублика, бублика! От этого никуда не денешься. Вет,
А разве обязательно становиться ураганом? Так ведь ураганом и смерчем стать легче. Почему? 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 Потому что кончаются науки. Они все крушат на своем пути. Куда хотят, туда летают. Они взрослые и сердитые. Их все боятся. А я не хочу. Подожди, Вет. Представляешь? Земля засыхает. Гибнут все растения. Ветряки не крутятся. И вот ты пригоняешь дождевые тучи. И земля оживает. Ты наполняешь паруса, и яхта летит по волнам. Нет, я боюсь, что это только в моих мечтах. Да ты что? Не веришь своим мечтам? Нет. Ну, а если я, например, захочу стать футболистом? Из этого ничего не выйдет. Выйдет, выйдет, выйдет. Надо только захотеть и поверить в себя. Ты так думаешь? Думаю, думаю. Степа, иди за мной. Степка! Степа! Степ! Степка! Крус! Прыгай ко мне! По запаху? Мы собаки. Все запахи знаем, какие только есть. И ты меня всегда сможешь найти? Угу. Ни с кем не перепутаешь? Никогда. Степушка, скоро обедать. Хорошо, ба! Но я же в коляске. Видишь? Никаких следов нет. Следы. Меня ветер вел. Вет, он молодчина, он мой друг. И мой тоже. Мы с ним старые друзья. Друзья. О, Господи. О, сейчас что-то будет. Выгонит, а? А? Степа, что это такое? Откуда? Бабушка, его выгнали, пусть он останется у нас. А? А? Можно? Можно я останусь у вас, а? Ладно? Надо же ему имя придумать.
Хороший, хороший. А его зовут Груз. Груз? Верно. Теперь ты наш Груз, домашний. Меня не будут больше гнать отовсюду. Я дома. Стучишь? Пароль? А я не пароль. Вот придурок. Я и сам вижу, что ты не пароль. А ну говори пароль, а то не пущу. А ты знаешь? Ну я же при исполнении. А что ты исполняешь? Это не твоего ума дело. Пароль или проваливай. О, так это же просто. Ты говоришь мне пароль, а я его тебе повторю. И ты меня впустишь. Каково? А нет, а так не положено. Почему? А потому. А вот не положено и все. А ну, проваливай. Проваливай. Дурак опаснее врага. А ты-то откуда знаешь? Ха, меня жизнь научила. И чему же она тебя научила? Многому. Ну, например, смотри.
Дурак может от всей души сосиску дать и может от всей души живодером выдать. Живодеры? Это же те, что... Ага. Те. Послушай, как же они тебя не поймали? Я всех дураков за версту чую. По запаху? Ага. У них запах просто жуть. Мне погулять надо. Очень. А какой самый противный запах? У трусов и предателей. Мне погулять надо. Слышишь? Понимаешь, там лестница, и я не скачусь. Мне очень надо. Скоро бабушка вернется. А может, давай в окно? Нет, в окно я не могу. Теперь я домашний, понимаешь? Потерплю. А все собаки разговаривают? Не-а. А ты почему? Потому что ты меня понимаешь. Вот. Нарочно, то получил бы. Ладно, а давай в догонялки. Давай. Не догонишь, не догонишь. Ну-ка попробуй. А ты так можешь? Ну, Степашка-конопашка. Что-то сказать. Только ты никому не говори. Обещаешь? Угу. Знаешь, когда-нибудь вместо всех стен и заборов будут деревья и цветы. А что за этими стенами? Мы небо на плечах держали. У нас у всех за тайной дверцей. Одно, но каменное сердце. Так что за этими стенами? Ничего. В общем, ровным счетом, ничего. Они сделаны, чтобы людей поссорить, напугать. Тогда они будут послушны. У нас особая примета. Окраска серенького цвета. Для нас священничем мы гоны. Уставы, правила, законы. У нас легкая работа. Не воскресенье, не субботы. Так роду нашему завещено. Иначе мы получим трещины. Но мир станет другим. Не станет. Подожди, ты что, не веришь в любовь? Не знаю. Просто ты еще маленький.
Вот влюбишься, тогда поверишь. Мне это неинтересно. Разве может быть неинтересно про любовь? Степ, это за мной. Пока. Мы еще увидимся? Конечно. Потерялся, найдут. А я не потерялся. Я сам ищу. И кого ж ты ищешь? Ответ. И на какой вопрос? Кем я стану? Малыш, это рано. Это тебе рано. Почему? Ну, понимаешь, малыш, ведь кем ты станешь, это зависит не от тебя. А от кого же? Это зависит от связей. А что это такое? Связи. Знаешь, такие нити. Это такие невидимые ниточки, которые связывают людей между собой. Да, как паутина. И тянутся они от тех, кто ничего не может, к тем, кто может больше, и больше, и еще больше. И дальше. Кто-нибудь очень важный поможет тебе когда-нибудь потом поступить в какой-нибудь престижный институт. А потом... Потом поможет найти выгодную работу. Не, малыш, знаешь, вообще связи это, пожалуй, самое главное. Я думаю, поважнее и денег, и таланта, и любви. Вот так. А если ниточка вот этих вот связей вдруг оборвется? Новый надо искать. Хочешь? А если не найдешь? Все, тогда ты ноль без палочки. Про ноль мы уже говорили. Но если хочу сам, без каких-то там ниточек. Ничего не выйдет. Захочу и поверю. Тогда все выйдет. Ну, давай. Но ничего не выйдет. Хотя, попробуй. Дурачок. Oh,
земля больна. На власть весна. Я свалка, я почти страна, изнанка мира. Не знаю запаха цветов, а вижу только пауков и черных кошек, и ворон, и сотни мух со всех сторон. Я вызываю в людях дрожь и отвращение, ну так что ж? А если мир ваш это ложь, он с виду на меня похож. Я вырастаю каждый день, всегда предпочитаю тень. Я вечности линялый знак, я погружаю все во жизни зависит только от меня. Ну, и что? Что? Со мной не согласились. Ну и? Подожди, Стёпа. И теперь ты не веришь? Не знаю. Нет, так нельзя. Если сдашься, пропадёшь. Ага. И меня опять на свалку? Может, я опять? Ну и что? Это опыт, уроки жизни. А зачем это? Чем больше шишек на лбу, тем умнее будешь. Чем больше шишек на лбу, тем умнее будешь. Смотри. Опять шишек. Нас сейчас засыпет. Как я звал, как я звал. Это же счастье. Пошли, не свежий вчера съел. Не тот товар пошел, не тот товар. Выбрали укромное жилище.
трудно мы добываем пищу. И теперь на призрачную волю мы не променяем нашу долю. Это ли счастье? Стёпка, прыгай ко мне! Станешь большим, придумай способ, как избавиться от всего этого мусора. О, на волю хочу. Нет, мы падаем. Падаем, но всегда только вверх. Прокачу. Самое опасное. Да. А мне одна девочка сказала, что это самое интересное. Я тоже раньше так думал. Да, была одна баллонка, все с бантиком ходила. С бантиком? А я уши развесил. Потом 3 месяца с перебитой ногой мучился. Крус, извини, мне пора. Сейчас посмотрю. Да вроде нет ничего.
Привет. Тебя звали? Вали отсюда. Это что, твой друг или как? Нет, нет. Придурок! Жить надоело! Нет. Ну, привет, конопашка. Одиноко, одиноко, серо, грустно, однобоко. Жизнь показывает спину. Явно прячу половину, что прекрасно и невинно, как мордашка Георгина. Одиноко, одиноко, ни греха и ни порока. В пустоте, как в колыбели, в пустоте нет даже щели, чтоб проклюнулось веселье, как живой росток весенний. Одиноко, одиноко. Созревает раньше срока остролистни грустной мысли, тучи тучные повисли, и бессильно расколоться на прекрасный звучный крон, чтоб поставить кверху дном тот величественный дом. Одиночество, палаты, сплошь заваленные ватой. А сейчас устроим пир. Не густо, конечно, но держи. Спасибо, я не хочу. Обижусь, держи. Падай. А почему у вас нету второго рукава? А, это я не успел довязать. Вы все это прочитали? Я прочитала все. Все. Ты не обращай внимания, Степа. Не падают, полетают. А вы здесь одна живете? Ну почему одна? Я с ними. Чушь! И потом, я тут не живу. Я настоящая здесь. Понимаешь? Нет. А друг у вас есть? Друг, да, был. Почему был?
был расплыл. Он что, умер? Нет, он не умер. Он просто, знаешь, Степка, он уехал. Очень-очень далеко. Он вас предал? Нет. Понимаешь, его просто заставили уехать. Подожди, Вил. Как это заставило? Понимаешь, он не боялся высказывать свои мысли. Не боялся их отстаивать. Если нужно. Вот, не знаю, это многим не нравилось. Что, он мне правду говорил? Правда. Тогда почему? За правду на горе кострят. На костре горят. Значит, лучше врать? Не знаю. Наверное, каждый выбирает сам. Ну-ка. Вот. А я знаю, что выберу. Если б я имел большой воздушный шар, стал бы другом всех поссорившихся пар. Всем бы помирил, всем любовь дарил. Если бы я имел большой воздушный шар, всем бы я помог, если бы только смог. Жаль, что у меня жара нет. Вранье. Ведь это ты его предала. Можно не про любовь, а? Ну, пожалуйста. Почему? Ну, почему? Ну, вот. То вот такое. Любовь. Что любовь? Стёпка, ты чё? Что вот такое? Она пахнет враньем. Да, враньем. Ты откуда знаешь? Знаю. Опять ел? Да. Вот, а бывают ложные опята. Вот один съешь и... Каёк! И любовь такая бывает, как поганка, сынок. Мам, а много их, этих поганок? Встречаются. Пора. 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 Oh, my God.
давай же. Держу. Слепы. Искать надо сердцем. Thank you.